Друзья, с вами Алекс Бро, и сегодня у нас пойдет речь о таком эффекторе, как эффектор звука. И при помощи него мы создадим очень замечательный эквалайзер. Ну что ж, давайте же начнем. Сначала создадим объект куб, выберем его размеры, такие небольшие. Давайте по x и по z 40 на 40. Нам нужен именно y, чтобы он был выше всех. Так, теперь создаем, добавляем объект клон, объект куб суем под объект клон, выбираем число, давайте 6. Сейчас теперь добавляем сплайн, равен сплайн окружность, выбираем плоскость x, z. Теперь переходим в MoGraph, эффектор и добавляем эффектор по сплайну. Переходим в эффектор по сплайну, выбираем направляющий сплайн. Так, убираем галочку с вращения, ставим позицию. В объекте клон увеличиваем его количество. Вот так. И теперь наш основной эффектор, MoGraph, эффектор и эффектор звука. Ну, здесь обязательно нужно добавить композицию, чтобы данный эффектор применился к нашему объекту клона. Выбираем файл, но у меня уже запись уже подготовлена. Так, теперь попробуем давайте воспроизвести. Как вы уже слышали, звук идет, то есть композиция есть. Теперь в объекте клона эффекторы добавляем наш эффектор звука. Теперь, как видите, наш объект клон зашевелился за счет эффектора звука, ну, типа как эквалайзер. Но это не сильно было на него похоже. Теперь давайте переходим в эффектор звука и ставим режим вот здесь. Это шаг. Также теперь переходим в режим позиция. Не, давайте масштаб. И увеличим по Y. Вот так. Теперь, если мы запустим анимацию. Вот это уже больше тянет на эквалайзер. Теперь давайте добавим плоскость. Надо это все это украсить. Вот так. Эту вот так поставим. Давайте выберем какие-нибудь текстуры. Материалы. Давайте это откроем в новом браузере, чтобы было лучше видно. Что тут есть? Нет, здесь у нас надо что-нибудь в разделе стекла. Или даже... Давайте посмотрим. Нет, это... Ладно, давайте-ка добавим темный металл для поверхности. Вот, нашли. И добавим, давайте, ну, какой-нибудь такой желтый пластик. Металл сюда. А пластик добавляем для объекта клона. Так, у нас получается эквалайзер.
Давайте источник света. Туда положим. Так, видимый свет ставим объемный. Надо чуть уменьшить объем. Цвет это желтый. Можно поставить даже линзу. Какой-нибудь сейчас. Вот, звезда 1. Тут это можно поставить 60. Теперь можно перейти в настройки. Сглаживание. Давайте максимальное. Добавляем глобальное освещение. Окклюзия окружения. Ну, здесь я ставлю все на минимуме. Ну, впрочем, вы поняли, примерно вот так будет смотреться наш эквалайзер. Ну, вот. Также вот у меня с предыдущего проекта я записывал анимацию. И, например, вот так у нас выглядит эквалайзер. Ну, здесь, конечно, я ему еще добавил объект эмиттер, где вот вылетающие частицы. Примерно так он выглядит. Все. Вот. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.